Так, друзья, телевизор Део. Какая в нем проблема? Гудит при выключении с пульта. То есть с пульта выключаем, загорается красная лампочка, тухнет экран и начинается страшный гудеж. Сейчас снимем крышку, посмотрим, в чем проблема. Может, мы ее сможем решить. Телевизор очень древний. Я уже не знаю, сколько ему лет, наверное, лет 17-18. Ладно, приступим. Вот такая вот модель, тут шильдик сзади. Снимаем заднюю крышку. Вот здесь она закручивается. Короче, 4 шурупа вроде бы. И крышка должна сняться. Так, вот так выглядит у нас плата. Все в пыли, сейчас почистим. Когда будете разбирать, будьте осторожны. Не лезьте в высоковольтные конденсаторы, иначе может бахнуть током. Как говорится, техника безопасности прежде всего. Так, ладно, сейчас надо почистить пыль, потому что ничего не видно из-за нее. Так, в чем причина, пока не выяснил. Все детали целые, ничего нигде не отгорело. Конденсаторы все целые, не вздутые. Ладно, будем разбираться дальше. Так, кажется, нашел причину, почему у нас гудит телевизор при выключении. У нас вздут этот конденсатор. Оно-то вроде незаметно, но если сбоку посмотреть, с этой стороны он немного выпуклый. В общем, надо заменить этот самый большой кондер и посмотреть на результат. Я думаю, причина в нем. Так, ладно, сейчас будем искать конденсатор, потом продолжим. Смотрите, кто у нас тут есть. Кот опять пришел помогать. Наверное, будет скоро сам ремонтировать телевизоры, да? Вот наш старый конденсатор. 450 вольт, 150 микрофарад и температура 85 градусов. А вот новый приобрел. Видите, да? Он даже меньше размером. Ну, нам, в принципе, без разницы. У нас места много. Ну, показатели те же самые, только другая фирма. Более современная, наверное. В общем, сейчас припаяем и посмотрим, что у нас из этого всего получится. Паяльник греется. Кто не видел, пользуюсь старым советским проверенным вечным паяльником, можно сказать. Ладно, сейчас припаяем и будем включать. Так, кто неопытный вообще, главное не перепутайте, где плюс, где минус. Вот здесь у нас минус, где обозначено белым вот этим вот. Соответственно, здесь у нас тоже полоса. Вот таким образом и припаиваем. Это очень важно. Так, друзья, все подключено. Без крышки пока слышите, телевизор работает. Так, тут добавляем звук. Вот, отлично. Теперь выключаем его. Все, тишина. Ничего не гудит. Так что ставьте лайк. Ремонт удался. Включаем. Будинків. Вони бояться, що так само у будь-яку хвилину обвалиться і їхнє житло. Через те, що землю розмило водою, 9-поверхівка за кілька секунд перетворилась на гору та пилу. Від обвалу будинку... То нажал. Или то. Красная лампочка, выключился. Все, гула нет. Надеюсь, это видео кому-то полезно.
Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал. Все, всем пока.